с вами Мелва. На сегодня мы нашли вот таких вот котят. Мой друг их сейчас держит. Они такие красивые, но их жалко вот здесь вот оставлять, так как здесь дорога. И со мной две подруги. Вот ссылка на их канал будет в описании. Мы сейчас здесь на улице, мы не знаем, что сейчас делать. Да. Ми людям предлагали їх брати, але вони Может, казали, вы що їх захочете. Да. Если Да, у меня только 7 подписчиков, и они не здесь. кто из семьи, кто захочет, берите. Я не знаю, ну пошли где-то подыщем, чтобы их где-то попрятать от собак. где-то. Да, ми зараз будемо строїти халабу. Бери, короче, носи их, а мы пойдем искать. Я знаю, де вона. Еще один дурачок, короче, взял там, перевернул 2 мусорки. Да, ми зараз вам даже її можемо показати. Да, мы сейчас идем, кстати, туда, в ту сторону. Вон там какой-то дядька идет. Кто согласен, чтобы его спалить? Кого? Диму. Ні. Диви. Все, так и тащи их, только он не может тут выпасть. Де вона? Все, пошли. Так, ребята, мы идем. Мы вот здесь вот будем сейчас идти. Будем предлагать котят, будем искать им жилье, короче. Либо предлагать котят, либо искать будем жилье им. Дядя йде. Це не предлагали мені. Да? Да. Це не треба, тому що... Это, конечно, странно, что их не хуёй живет, я не друг друга. А ну засунулись назад. Мой друг даже пожертвовал для них жилетку. Народ, это просто заслуживает лайка. Быстро. Де ми будемо халабу строїти? Вот даже сейчас подписались, через 5 секунд. 1, 2, 3, 4, 5. Я надеюсь, вы подписались, и мы продолжаем. Видите, через маленькое местечко. Где бы их тут положить? Ну, вообще-то... Так, мы сейчас идем, вам покажем мусорку. Сюда, може, а то що за... Кстати, смотри, их можно сюда впустить, а здесь же собаки не лазят. Костя, давай их сюда впустим. Правда, здесь такая яма, перепрыгнуть. А, перепрыгнули. Большую такую яму. А, пошли-ка. Наверное, это их мама, но мы не знаем еще. Надо просто туда, дай котика. Ё,